Про цілі нової української влади та методи їхнього досягнення поспілкуємося із політтехнологом Андрієм Золотарьовим. Пане Андрію, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю, Хотілося б почути ваше враження. От е, як ви вважаєте, нинішня українська влада вона має уявлення про те, що вона прагне зробити? Є якась стратегічна мета, чи це все те, що відбувається, все ж таки, це робота і зміни навмання. Ну, собственно говоря, наблюдение за процессом Калицада и то, как распределялись парламентские портфели, назначались министры, все-таки приводит к мысли о том, что общество изменилось, а власть еще не совсем. Власть отстает. И, собственно, требования общества к власти достаточно ясны и очевидны. Это не врать, не воровать и быть самими собой. То есть слишком долгое время украинская политика представляла собой политический театр. Увы, экономического ресурса для этого больше нет. Отсюда вытекают, собственно, и задачи на нынешней власти. Удержать экономическую систему, увести ее от дефолта, от краха и, собственно, дать импульс новой экономической модели, потому что экономического ресурса той постсоветской Украины, которую мы знали, и которая рухнула в 2014 году, ну, собственно, этих ресурсов уже больше нет. Ну, дивіться, дуже цікаво, напевно, для кожного политика, який потрапляє в такую дуже скрутну ситуацию, есть момент Набрати побільше, все одно все розвалюється. так можливо краще просто набрати побільше і знову кудись подалі втекти і знаграбована. Нацарювати, да, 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 і втекти, але собственно общество боюсь, вже не дозволить. Навіть якщо у кого-то є такі мисли, вже е, не та ситуація. Тобто ці е, времена е, уходять в прошлому. Да, е, ну, собственно, наблюдая за першим Майданом, пристав там було много е, сумнительних персонажей, чия е, профпригод. вызывала очень большие вопросы. Но тем не менее ситуация в экономике ухудшилась, очень напряженная социальная ситуация, кризис на Донбассе, продолжающиеся боевые действия, вот все эти те проблемы, которые будут во главе угла нового правительства. Ну, как окрестила, по-моему, Юлия лыбань журналистка, это правительство отопительного сезона. Собственно, вот эти несколько месяцев станут решающими для страны. Если удержим ситуацию, возникнет какой-то кредит доверия к новому правительству, можно будет дальше двигаться с реформами. Если это не удастся, не будет доверия, не будет и реформ. И, если не будет доверия, и не будет реформы, не будет руху, то выборец возвращается ведь от этой влады. А какая влада пройдет на замену? А, вот это и основной риск 2015 года. Дело в том, что тот вертикальный конфликт, который в упор не замечала власть Януковича, конфликт между обществом и политикумом, как во властной, так и оппозиционной части, это погубило Януковича. Он не понимал просто его команда, не понимали природы протеста. Но этот конфликт он не был решен на Майдане. И э, мы рискуем, самое страшное, что мы рискуем получить в 2015 году, риск силового завершения вертикального конфликта между верхами и низами. чем, в реальным он реально может вылутиться в наибольшем вытрубке? Э, в худшем, это либо, э, скажем так, авторитарный режим, когда власти придется заниматься самосохранением и закручивать э, собственно для этого гайки в стране. То есть, и поэтому, ну, как бы, министерство информации будет выглядеть невинной шалостью на этом фоне. И, собственно, если побеждают низы, это несет риск хаоса и э, дефрагментации государства. То есть мы сейчас що что выбрать, если не золотую середину, то... Або ж вот мудрость, авторит... мудрость как раз и власти и правительства будет заключаться в том, чтобы... Э, або вот, монархия, да. або анархия, если э, э, не посередині. Э, пропетлять, пробежать между капельками, как говорил наш первый президент. Э, ведь дело в том, что то коалиционное соглашение, э, в котором есть масса э, таких э, архинеобходимых э, решений, э, нет хорошей жизни. Э, э, украинцам придется затягивать пояса. Люди к этому э, психологически готовы. То есть э, вот этот информационный вирус о том, что э, дальше будет тяжелее, он уже инсталлирован массовое сознание. Но люди хотят получить ответ ради чего? Гарантии ради зря. чего? Что это было не зря? А значит э, должен быть баланс, должна быть социальная справедливость. Поэтому меня очень расстроило то, что в коалиционном соглашении я не нашел ни э, внятного ответа на вопрос о трансферном ценообразовании, о повышении ренты за использование природных Ресурсов. это, собственно говоря, в 2014 году, в год, когда Украина искала деньги везде и у всех, из страны ушло более 7 миллиардов долларов в офшорные кошельки. Ну, кому Кто они придумали. А вот, вот. Мы говорим вообще и про колышних представников влады. Это вопрос к власти, это вопрос э, к спикеру Верховной Рады, сколько не было, это вопрос к премьеру и вопрос к президенту. Поскольку этот процесс надо было запускать уже. Весною, поскольку було очевидно, що буде дефіцит фінансових ресурсів, і в тому числі ПСА треба затягувати у жирних котов. Простите. Ну, а політичні ці еліти, це ми так м'яко переходимо, як ви назвали, м'яко, жирними котами. Ну, ми це метафору таку залишимо. Так, от ці. Е... Еліти назвемо їх так. Вони вже почали змінюватися в Україні. Чи цей процес так і не запущений? Це просто перегрупування і переділ фінансів між різними елітами, які ще не мали достатньо грошей, щоб відчувати себе добре. Ну собственно, у мене два. Я віжу два варіанти. Тож які і частні змінення я віжу. Но у меня возникает вопрос. Это ли они с отставанием известным меняются, то есть отставание очевидно, или же они изображают? Ну, собственно, умение выдать желаемое за действительное, ну, всегда было свойственно нашим власть придержащим и олигархии. Но, собственно, ряд, вот, новая Верховная Рада, Очевидно, то що е, все-таки соціальні ліфти включились. Повілі на обновилась практично наполовину, і е, в ній появилось очень много персонажів, які в 2012 році були відсічені на першому контрольну пропускно пункті. Хоча і нині ще добре знак, чи поганий? Дивіться, ці соціальні ліфти працюють, чи це навпаки сигнал для країни, що тільки переворотами і емоційними якимось активними діями можна змінити свою ситуацію, а напруженою роботою, такою знаєте, поступовою, яка Если власть не будет работать, нарабатывать доверие людей, если власть не покажет свою эффективность, действительно, вот это убеждение о том, что с властью надо разговаривать только на доступном и понятном ей языке принудительного диалога власти с народом, как это было на Майдане, боюсь, мы будем наступать снова на те же грабли. Если власть продемонстрирует свою эффективность, то она сумеет действительно убедить людей, в том, что власть можно и нужно менять цивилизованно, законно и правовым путем. А вот той факт, что в городе сейчас являются иноземцы, как вы оцениваете, оцениваете? Я негативно оцениваю. Дело в том, что и иностранные министры, это нонсенс. Иностранцы могут работать в правительстве как эксперты, как консультанты, но не как люди, непосредственно проводящие политику. Непосредственно управляющие государством. По ряду причин. Во-первых, э, остается вопрос, э, открытым вопрос политической ответственности. Зачем надо было идти на выборы, если оказывается, что команды победителей, которые рассказывали о том, что у них есть опыт, знания, что и как делать, когда оказывается у них кадровый некомплект. Во-вторых, э, это национальные интересы, поскольку это допуск к государственной тайне. И где гарантия, что кто-то из министров-легионеров через полгода не заявит о том, что не оценили громадье его? Планов, положит на тумбочку украинские паспорты и не отбудет в Освоясе, прихватив информацию, которая, как известно, денег стоит. И есть еще масса моментов, в том числе какие отнечения с законом. Ну и, наконец, собственно, что мы не услышали программ. Понятно, о Наталье резко говорят как о менеджере с остальными челюстями, и, возможно, она отобьет у многих желание греть руки на бюджете, но, скажем, допустим, практика работы того же министра здравоохранения в Грузии, он, полтора, меньше двух лет работал, не внушает мне оптимизма, потому что, ну, собственно, Грузия не Украина, и оптимизация системы здравоохранения может обернуться большим. Шою бідою і очень е, е, большим соціальним напряженням. Люди так. к этому не готово. Дякую, пан Андрію. Ми будемо слідкувати за розвитком подій. Я думаю, цей тиждень дасть багато відповідей на запитання, яких ми так всі прагнемо дізнатися. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали. Дякую вам.